Кто из вас написал, что э, есть большой супер фермерский маркет? Beaufort Highway Farmers Market. Beaufort Highway Farmers Market. Mm -hmm. В общем, по вашей наводке едем. Я просто загуглила, там действительно какой-то большой такой маркет. И нам стало интересно, мы едем И, короче, вам покажем которая тоже выкинула мусор. И вот, бачите, девочка несе мусор. Девочка-женщина. В натуре, и сразу попадаем во фруктики. Курма. Ой, какая она твердая. Гранаты. По 2,50. Ну, я не дуже их люблю. А вот это что такие? Я не знаю. Это какао? Стивен, это какао? Какао, да, да. Я видел это в Доминикане. В Доминикане, Я не знаю, что это. Это томато с арбой. Арбой. Томато с арбой. Девочки, ну что это такое? Я хочу попробовать. Возьму две штуки. Одну возьму. это не моя корзинка. Я не знаю, что это. I won't try. Whatever, sweetie, whatever you want, in the Стивен хочет борщ, сказал. Я хочу борщ. Ой, борщевый буряк. Я королева борща, говорит. Вот это все, девочки, мальчики, ляньки, овощи, фрукты. Ой, оно он еще, продолжается. Блин, какой он огромный, этот петербургский. Боже, все обыкновения буряки эти хочешь. Буряки на борщ. Уже персиковый штат. Почему здесь персики такие твердые? В персиковом штате. Ну, это айва, да, наверное, мандрилы. Сэши. Манго стиль. Вообще не знаю, что что оно такое детка, не знаю. Такие персики. И вот там фрукты. Я не понимаю, здесь очень много, кто это покупает. Где какие огурцы. Гляньте, они настоящие. Прикиньте. Такие сыни. Какие хочешь виды сыни. Помидоры сливка. Кто казав, что в Америке поганые помидоры? Отличные помидоры. Это белый гриб, да, наверное? Денька красивая. Не знаю, вот там дынь. Блин, все, я потерялась. This place is вот так называется Чипелин. Стивен стоит а я взяла листочек и попробовала. Оно на акацию похоже. Паттер спиначчи. Короче, всякие травы. кумбабы, Что это? А, лучок зеленый. Крапива. Вот что это такое? Я не знаю. Банана флауэр. Цветок банана, пожалуйста. Вот что это? Кто это кушает? Ой, это мята. А, ну, короче, вы поняли, да? От, экзотика. Melon. Вот экзотика. Винтермелон. Такая фигня. Что это за какашечки? Вот так называется. Гинко нот. А, это гинка белуба, наверное, вот что вы этот. Кориня вот тут пьют. Бады. Не знаю, гинка. Не знаю. Не знаю картошки выбора. Там, -тран -тран -тран. там, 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 цибуля картошка. Мое любимое авокадо, блин, типа 2 доллара. Вот что вот это продают, пацаны. Ростки всякие, квасоли всяких растений. тут азиаты стоят, видите, это видно их отдел. продукты печень говяжья по ней видно что она сви все два кусочка вот этих просто шикарные. гляньте она дешева никто и не ест. очень много вижу славянских внешностей ходят. я так это магазин интернациональный тут и вновь короче мексиканская и японская в смысле и азиатская всякая где-то должны быть тут и наши товары очень очень большой магазин мы пока только чуть-чуть прошли короче я выключаюсь потом покажу тебе расскажу что купила Короче, магазин очень большой мы на очередь двигаются и я уже кинула Снимать, потому что думаю, я что-то пропущу интересненькое. С этим телефончиком тыкаю, мыкаю. И... Короче, я устала снимать. Я потом вам расскажу и покажу, что мы купили. Окей? Вот, пожалуйста. Баффорд. Буффорд. Бьюфорд. Бьюфорд, Бьюфорд Хайвей Фармерс Маркет. Та-да! И рядышком Маршалл. Хороший магазин. Помните сказку? Це по моему в Золушке було. Чи це я таке бачила? Ну, Ко Золушка Золушка говорит Спасибо, милая, Вот так она говорила. Спасибо, милая герда, чи в такому сказку? Я хочу сказати таке спасибо той девушке. той прекрасной девушке, которая мне посоветовала этот, вот этот супермаркет фермер, фермер маркет короче мы скупились не очень как бы дорого для такого что мы понагребали и я буду делать распаковку есть тут и русские и украинские товары, и белорусские много азиатских всякие, итальянские средиземноморские товары видела, чешские уже забыла, что турецкие. Короче, выбор огромный. А -ра По плану еще было поехать пошопиться для меня там что-то купить. Но, короче, я не хочу. Ноги так болят кажу, поехала до дома. Сейчас заедем в хом Depot, надо купить там кое-что ему для шкафчика, чтобы шкафчик собрать. И все, едем до дома. У меня и селедка, и колбаска любительская. Вот еще я понагребала, я уже не помню. А, всякая какая-то выпечка, пастерист, там, какие-то наши эти, пироженки. Jesus. Ну, так, если понагребала, короче, расты пузо называется. Водитель. Стивен, таки себе водитель. Ему уже и послать. Короче, спасибо, кто это посоветовал. И кого нам